Звание Героев России на сегодняшний день удостоены 1109 человек. За каждой наградой история самопожертвования, как в бою, так и в мирное время. Имя Алихана Калиматова в этот перечень вписано 13 лет назад. Он прожил недолгую жизнь, но оставил яркий след в истории своего народа. Родился Алихан Калиматов в большой семье. Он был седьмым ребенком, и потому со стороны родственников, братьев и сестер к нему, как к самому младшему, относились с трепетом и любовью. Одинарный такой. Мы как-то складываем одинаковые братья, вот идем, 3 брата, да, в общем. А у нас другой всем был. Младший был, мы, мать больше жалел, отец больше жалел, он сам младший был, мы 7 старших были. То, что прощали родители ему, нам никогда не прощали и не просили в жизни. Алихан Калиматов окончил 4-ю Сунжинскую школу. Сейчас она гордо носит имя Героя России. В холле на самом видном месте красуется мемориальная плита с изображением погибшего подполковника, которая напоминает ученикам, на кого стоит равняться и с кого следует брать пример. Я знала его как порядочного, хорошего, доброго мальчика, отзывчивого. Всегда с уважением относящегося к старшим, особенно к учителям. В начале нулевых Алихан Калиматов, сотрудник управления ФСБ, работал по Самарской области. Не раз участвовал в проведении контртеррористических операций на Северном Кавказе. Вся его жизнь, вся его работа – это не одномоментный какой-то случай. Но все обстоятельства, связанные с этим, они пока еще не подлежат разглашению, и материалы стоят под грифом «секрет». Потому что это была одна из серьезнейших антитеррористических контрразведывательных операций на Северном Кавказе. 17 сентября 2007 года Ингушетию облетела горькая весть. От бандитской пули погиб сотрудник Центрального аппарата ФСБ России. 13 лет о нем помнят и гордятся всем народом. 3 года назад в Магасе торжественно открыли мемориальную плиту в память о Калиматове. Его именем названа одна из улиц в столице Ингушетии. Также ежегодно в честь Алихана Макшариповича проводят спортивные турниры по боксу и шахматам. Память о герое в народе незабвенна. А в 2017 году в Самаре открыли бульвар имени Героя России Алихана Калиматова. Родственники и сослуживцы героя помнят его не только добрым и порядочным, но в первую очередь человеком, который всегда готов был прийти на помощь. Алихан погиб на 39-м году жизни. Из них 7 лет он отдал службе в правоохранительных органах. У него остались жена и 2 детей. Указом президента России от 4 ноября 2007 года за героизм, мужество и отвагу Алихану Калиматову присвоено звание Героя России посмертно. Хава Газикова, Новости 24.